Мы, в общем, да. Можешь говорить. Уже началось? Угу. Здравствуйте, уважаемые участники Олимпиады по русскому языку, уважаемые учителя, наставники. Нам хотелось бы вначале вообще понять, есть ли у нас непосредственные адресаты сейчас для того, чтобы, может быть, более внимательно следить за чатом и оперативно, своевременно отвечать на возникающие вопросы. Можете ли вы в чате написать номер школы, например, представителями которой вы являетесь? Я еще тогда хочу уточнить, будет в архиве это потом сохранено, кто-то может пересмотреть, да? Угу. Да, хорошо. Да. Тогда мы подождем немного. Просто нам важно понять, сейчас с нами есть ли собеседники, слушатели. Подождем несколько секунд и начнем. Ну а пока можно рассказать о результатах. Да, пока вы наверняка, спасибо, мы видим, что нам помогают технически разобраться с системой, мы видим, что 3 зрителя у нас есть, это хорошо, но все-таки, если есть у вас возможность написать номер школы, напишите, а пока мы скажем о том, что вот у нас есть предварительные результаты регионального этапа Всероссийской Олимпиады школьников по русскому языку. Максимальное количество баллов, которые можно было набрать, да, спасибо, Олеся, лицей народной дипломатии мы видим, спасибо. Максимальное количество баллов, которые можно было набрать, 100. Учащиеся 9 классов, максимальный балл 41,1, 10 класс 54,5 и 11 класс 45,9. И вот наша сегодня задача дать анализ основных ошибок, которые были допущены писавшими Олимпиаду, ошибок в понимании, ошибок в ответах. Мы прокомментируем, что мы засчитывали в качестве правильных или неправильных ответов в соответствии с теми рекомендациями, которые получили все проверяющие Олимпиады по всей России. Я думаю, что вы тоже познакомились с моделью ответа и с критериями оценивания. Мы комментарии по этому тоже дадим. Начнем по порядку с 1 по 8 задания. В 9, 10, 11 классах задания в основном номера и содержание их совпадали с некоторыми расхождениями незначительными, поэтому мы предлагаем двигаться по порядку. Начнем с 1 задания, и о нем расскажет Татьяна Николаевна Демчук. Первое задание было связано с живой речью XVIII века, точнее русским языком, который отражен иностранцами. В общем-то, это задание не вызвало сложности, первая его часть не вызвала сложности. Единственное, что, может быть, чуть-чуть внимательнее нужно было сделать 5 задание первой части и вспомнить о том, что сочетанием звуков передавался не только один шипящий, звонкий или глухой, а, в общем-то, все шипящие, и «ж», и «ш», и «щ». Соответственно, здесь не только слово «шить» или «жить», но там было и слово «щит». Что было приятно, некоторые из вас учли особенности немецкого языка и даже вот попытались проанализировать и сказать, что если написано с прописной буквы, то это существительное, если со строчной, то это глагол, и сделали какой-то вот такой анализ. Но, к сожалению, это оказалось лишь вот, так сказать, подножкой, потому что засчитывался ответ, когда, то есть баллы, количество баллов увеличилось, если были названы все 3 слова: и щит, и шить, и жить.
Вот, в общем-то, только в этом. Ну, в основном с этим заданием справились. А вот вторая часть этого задания вызвала сложности, потому что я так полагаю, что не очень поняли формулировку. Потому что вот отражение живой речи на письме, все прекрасно, большинство из вас написали, что живая речь это как слышу, так и пишу. Ну а дальше вот это утверждение мало кто пошел и не определили оглушение, или же в слове лен и пошел и ео, отражение вот этого перехода е в о, аканье не обнаружилось, и так далее. Ну, я так полагаю, ну, кое-кто даже написал, что живая речь, она отличается своим синтаксисом, порядком слов и так далее. То есть, на мой взгляд, вот, не совсем было понято, вот, что значит отражение живой речи на письме, а на самом деле нужно было вот просто посмотреть, как мы знаем, что в живой речи звуки могут не соответствовать буквам. И вот это вот несоответствие написания и звучания, вот на это нужно было бы обратить внимание. Поэтому вторая часть очень, к сожалению, у многих оказалась вот не совсем точно или правильно выполненной. Ну, вот это, что касается первого задания, можно будет в чате написать, если что-то еще требует комментария по выполнению этого задания. Это не собственно историческое задание, это задание скорее связано с современной речью или там, с отражением в иностранной речи особенностей русских звуков, звуков, которых нет, например, в немецком языке. Они есть в русском языке, и особенность в том, что на немецком языке русский звук передается сочетанием звуков. Ну и особенности отражения живой речи на письме. Есть вопрос. Олеся спрашивает, можно узнать, почему слово «шит» в 5 не подходит, в «б», наверное, или в, я не помню. Это вторая часть, да. Как краткое причастие от слова «шитый». Слово «сшитый», ну, дело в том, что в общем, предлагалось отвечать и приводить в качестве примера начальную форму слова. «Шить», а не «шит». Но вот, насколько я понимаю, насколько я помню, кажется, это слово засчитывалось. Там щит, шить и жить. Ну, по крайней мере, я вспоминаю, потому что наши работы проверяла я засчитала 0,5 на шит. Это вот составители этих заданий там не предлагали засчитывать. Вам не засчитано это слово «шитый», «отшит»? Указание слов «жить», «шить» и «щит» по 0,5. Да. Но дело в том, что «шит», мне кажется, что я отмечала как правильно, как засчитывала 0,5 баллов. То есть проверяющий у нас, да, считал его правильным, подходящим, соответствующим, то, которое возможно восстановить, понять ее так. Олеся, посмотрите, так это у вас в работе или нет в личном кабинете. Есть, да, засчитано. Хорошо, спасибо. Если есть еще вопросы, пожалуйста, задавайте их. Мы перейдем к объяснению второго задания, но за чатом будем наблюдать, чтобы, да, время. Второе задание. Второе задание – это задание по словообразованию. Оно было у всех одинаковое, и 9, 10, 11 класс по формулировке. Отличалось только набором слов, которые нужно было распределить по группам. То есть чем старше класс, тем набор слов был больше, и, соответственно, там
эти слова были немного, может быть, посложнее, как, например, глянец, где суффикс «ец» отсутствует и входит в состав корня, а вот, скажем, в 9-10 классе или в 9 точно слово «глянец» не было в списке для анализа. Значит, здесь основная сложность была в определении принципов, по которым ученик должен был распределить эти слова по группам. К сожалению, вот эти принципы, по которым школьник распределил слова, они не были определены. Были ответы, когда эти два принципа, которые предполагалось выявить, они были участникам Олимпиады объединены в один. То есть словообразовательное средство и его значение как один принцип, а часть речи второй. Часть речи, производящей основы, это второй принцип. Ну, это в лучшем случае, потому что тогда, когда вы определяли часть речи, производящей основы, суффиксы и его значений, это позволяло вам в основном выполнить правильно задание, потому что это помогало сгруппировать слова. А другие принципы, к сожалению, они вели к неправильным ответам, ну и, конечно же, слова, скажем, с уменьшительно-ласкательным суффиксом, доходец и выходец, доходец и еще какое-то слово, я уже сейчас не помню, это не то. Канадец, европеец практически все правильно определили, потому что здесь типологически очень близкие названия. А вот выходец и доходец почему-то определяли как словообразовательный способ, префиксальный. Вот это, естественно, было ошибкой. А вот доходец, огородец явно уменьшительно-ласкательный суффикс. В общем-то, в целом я хочу сказать, что это задание, основная сложность была это в определении принципов распределения слов по группам. И здесь нужно было бы быть внимательным к значению и способу словообразования. Вот, пожалуй, все. Если есть какие-то вопросы по этому заданию, то готова прокомментировать. Мы подождем несколько секунд и перейдем к вопросу, к заданию третьему, которое тоже было одинаково во всех классах, в 9, 10 и 11. Это задание строилось вокруг значения прилагательного «торный». Предполагалось, что ученики, во-первых, различат общее известное значение этого прилагательного в одних контекстах и оказиональное, авторское, индивидуальное значение, при этом, как было указано, противоположное тому, в котором оно употребляется в литературном языке. И первая проблема, с которой сталкивались наши школьники, это, собственно, понять, где общелитературное, а где авторское значение. И в довольно частых случаях все было наоборот. Определяли авторское в качестве авторского значения как раз значение гладкий, ровный, привычный, легкий, проходимый. И вот если проблема случалась на первой части задания, то, собственно, и третья тоже уже была выполнена неправильно, когда предлагалось посмотреть на отрывок из стихотворения Гумилева и объяснить, и тут тоже, к сожалению, я сегодня не один раз это повторю, не все внимательно обратили внимание на формулировку третьего задания. Формулировка была следующая, я ее буквально цитирую. Объясните, возможно ли понимание в данном фрагменте слова «торный» в оказиональном значении, если на месте подчеркивания есть запятая. То есть работать нужно было и объяснять нужно было именно тот случай, если запятая стоит.
К сожалению, большое количество школьников, большое количество трудившихся над этим заданием уходили в противоположную сторону и пытались объяснить вариант, когда там запятой не было, в то время как само задание предполагало именно это условие, если на месте подчеркивания есть запятая. Ну, это что касается первого и третьего пункта задания вопроса номер 3. Ну, а второе задание, ответ выглядел в форме либо одного слова, если вы его вспомнили, либо двух, поэтому там особо каких-то развернутых авторских комментариев, какого-то текста, собственно, порождаемого не требовалось. Ну и вы все уже увидели, что ответ на вопрос, от какого же глагола образовалось прилагательное «торный», это глагол «тарить» или «протарить», оба варианта засчитывались в качестве правильных, и попросили указать бесприставочный глагол с чередованием историческим в гласной в корне слова, и это был глагол «тереть». К сожалению, и это тоже я еще раз сегодня произнесу, в третьей части вопроса номер 3, в которой вот предполагался достаточный такой самостоятельный текст, очень хотелось увидеть термин синтаксиса, да, вот многие писали, что да, запятая там есть, и если запятая там есть, то вот там, где нету пути человеку, это уточнение к прилагательному торный. Вот это вот уточнение, уточняющая конструкция. Наблюдается такая тенденция, что вы либо стесняетесь, либо сомневаетесь, либо не знаете, хотя не знаю, мне кажется, вот это уточнение, пояснение, присоединение – это те термины, которыми вы оперируете в курсе синтаксиса русского языка. Вот могу обратить внимание на эту терминологическую неточность, терминологическую размытость, терминологическую небрежность, что ставит иногда в затруднение проверяющего, как интерпретировать ваши объяснения. Ну, как правило, оно, конечно, интерпретируется в пользу мыслящего, в пользу вас. У нас появился вопрос по второму заданию. Татьяна Николаевна будет сейчас отвечать, а я буду ждать вопрос на третье задание, если таковые есть. Ну, я отвечу коротко. В качестве принципов, по которому распределялись слова, первый принцип – это способ словообразования, а это суффиксальный способ. Там были слова, которые образованы не только суффиксальным, но и сложение с суффиксацией, там властолюбец и какое-то другое еще слово. Были суффиксальный способ, сложение с суффиксацией, а второй принцип – это значение суффикса. Поэтому вот два принципа. Первый принцип – это способ словообразования, а второй принцип – значение суффикса «ец» во всех 5 случаях. Наташ, если вам понятно, вы удовлетворены, вы, пожалуйста, дайте нам, вот как Олеся в предыдущем случае, ответ. Понятно ли вам или нужно что-то еще объяснить? Подождем несколько секунд, потому что с задержкой мы получаем от вас сообщение относительно сказанного нами. И тогда, ожидая ответа Наташи, поговорим о вопросе. Да, спасибо. Поговорим о вопросе четвертом. Вопрос четвертый имел форму готового текста, в который нужно было вставить исторические однокоренные слова. Когда вы готовились к Олимпиаде, вы наверняка прорабатывали принцип работы с такого типа заданиями. Тут, когда вы читаете текст, вам нужно, условно говоря, зацепиться, вам нужно схватиться за какое-то объяснение и дальше, за какой-то корень, который вот вам пришел на ум, и дальше его пытаться приложить к остальному тексту.
Была заметна тенденция, что учителя с вами работали и комментировали вам, наверное, это потому что был не единичный случай, такие два слова, однокоренные исторические слова одного корня, конец и начало. И вот многие из вас пытались уложить в этот текст слова с корнем слов конец и начало. Но, как вы уже все увидели, это был корень тло, тле и в других его вариантах. Я хотела бы обратить внимание на типичные ошибки и что не считалось, где был подвох, на что писавшие, все-таки решившиеся выполнить это задание, а нужно сказать, что это задание несколько человек просто даже не пытались выполнить или не получилось, не сложилось у них. Я хотела бы обратить внимание на второй абзац и на необходимость внимательно вчитываться в то, что требуется ответить. Во втором абзаце, в конце первого предложения, вам просят указать глагол несовершенного вида, представленный в пословице о лукавых людях в форме третьего лица единственного числа настоящего времени. Поэтому формы инфинитива или какие-то другие формы глагола стлать не принимались. Принималась только четко форма несовершенного вида, третьего лица, единственного числа настоящего времени. И в соседнем предложении тоже был подвох, была формулировка, требовавшая вашего внимания. Это вот в то же время про людей, которые живут счастливо и беззаботно, говорят, что их путь буквально пропуск, а в скобках написано «закончите выражение». То есть слово «выражение» предполагает указание не одного слова, как минимум двух. Поэтому даже если вдруг вы как-то попадали, типа «устлан», это все равно считается неверным. В критериях оценивания вы это видели, что балл ставится за словосочетание, за выражение «устлан розами». Вот, собственно, то, что можно, на мой взгляд, такого аналитического, полезного сказать о задании номер 4. Тут уже схватился или не схватился за корень, удалось найти слова или не найти. И да, и там еще в 2 или 3 работах была ошибка, от вас требовалось привести прилагательное со значением вечный, и несколько человек написали тленный. Хотя понятно, что тленный – это прилагательное с противоположным значением, тот, который подвергается тлению, не вечный. Вот, к сожалению, в этом задании, да и не только в этом, подвела вас невнимательность вот в формулировках. Досадно, если, например, была написана форма инфинитива или форма тленный вместо нетленный. Вот вроде как попали, но балла или половины балла не получили. Это что касается 4-го задания, вопроса номер 4. Будем ждать ваших вопросов, если они есть. Дальше нас ждет вопрос задание 5. В 9 и 10 классе 5-е задание совпадало, в 11 классе 5-е задание отличалось. Начнем с 9-10 класса. Значит, здесь вы работали с морфологией, с местоимениями на материале текстов 18-19 веков. Здесь особенно много мне сказать нечего, кроме того, что первая часть заданий, где требовалось найти в тексте местоимения, выписать их в начальной форме, что тоже было принципиально, и указать разряд, но тут вынужден констатировать, что разряды местоимений оказались
трудной частью. Там были и указательные местоимения, и отрицательные местоимения, хотя речь идет о местоимениях нечто и некто, о местоимениях неопределенных. Кто-то, отвечая на эту часть, сбивался на предложенные в формулировке задания местоимения существительные, местоимения прилагательные, местоимения наречия. Но, собственно, в самой формулировке задания написано, что вы ищете местоимения существительные. Поэтому указывать разряд местоимения существительное, ну, это не ответ на вопрос. Что касается второй и третьей части, то вот с ними удавалось справляться в худшем, в более редких случаях. Ну, не знаю, вынуждена сказать, что, опять же, в задании 2 звучит: запишите в начальной форме 2 представленных в современном русском языке местоимения. Местоимение в начальной форме предполагается вот те самые местоимения не существительные в этот раз, а прилагательные. И мы с вами знаем, что начальная форма прилагательных и местоимений прилагательных – это мужской род, единственное число, именительный падеж. Поэтому, строго говоря, приниматься должны были только формы некий и некоторый. Дальше, увы, но, опять же, может быть, это ваша недоработка, может быть, это недоработка в формулировке задания. Но дальше просто писались через запятую формы, хотя очень хотелось бы увидеть развернутый ответ, да, что вот вариантные формы имеют местоимение некий, двоеточие, и вот они вариантные формы. Но чаще всего это было так, там типа некая, запятая, некоторая, запятая, некой, некоей. Ну, тут опять же в пользу трудящихся принималось решение, но если кто-то из вас будет на следующий год участвовать в Олимпиаде или будет представлять республику на российском уровне, обратите, пожалуйста, внимание на формулировку задания и на соответствие ответа этой формулировке. Третья часть вопроса номер 5 в 9 и 10 классе. Удача заключалась в том, что большинство из вас указывало в качестве местоимения наречия негде. И, опять же, проверяя, вот, увы, приходилось просто, то есть там не было, чаще всего не было написано негде, в значении где-то или кое-где. А вот в тексте, в рассуждении просто вскользь вдруг где-то появлялось где-то или кое-где. И это тоже, конечно, считалось правильным ответом, но хотелось бы вот такого логичного, взрослого, рассужденческого текста. Ну уж как получалось. С наречием некогда история была хуже, в смысле реже давали правильный ответ. Ну, в целом, вопрос номер 5 относительно вопроса номер 4 в качестве барьера он брался чаще, ну и с большими успехами. Это что касается вопроса 5 в заданиях 9 и 10 классов. Свое задание было в 11 классе. Татьяна Николаевна о нем сейчас расскажет. Да, по-прежнему ждем вопросов, если они есть. В 11 классе было довольно сложное задание, и оно было связано с грамматическим значением глагола, и прежде всего глаголов переходных и непереходных. О том, что вот это грамматическое значение переходности и непереходности связывается с понятием субъекта, объекта, так называемого претерпевающего, на которого направлено действие, субъект при глаголе, который не направлен на какой-то объект, на какой-то предмет, и деятель, который назван в задании буквой А, он обозначен, актор буквально, да, деятель, тот, кто выполняет действие над каким-то претерпевающим объектом. Вот необходимо было посмотреть эти глаголы с точки зрения вот этой модели. Есть некий субъект, который выполняет так называемое действие, не направленное на объект.
Есть деятель, который выполняет действие, направленное на объект, и, соответственно, вот этот самый объект, или иначе претерпевающее, которое есть при деятеле. Вот с этой точки зрения нужно было проанализировать сначала 4 слова: разбиться, видеть, сыпать и надеть. И понятно, что вот какая ошибка была, если и была, то вот слово разбиться, понимая сам принцип анализа слова, выбирали не глагол разбиться, а разбить. А разбиться и разбить — это все-таки разные глаголы, и слово разбить может выступать как переходный глагол, тогда как разбиться как переходный не может быть употреблен. И, в свою очередь, слово надеть выступает как переходный глагол, который не имеет непереходной формы. Поэтому вот если группировать, то группировать, конечно, видеть и сыпать. И действительно многие из участников правильно сгруппировали видеть и сыпать. Ну и, к сожалению, на этом выполнение задания, как правило, останавливалось, либо там дальше неправильно выполнялось, либо участники отказывались далее выполнять. Ну а дальше нужно было эти 2 глагола «видеть» и «сыпать» рассмотреть их с точки зрения их особенностей грамматического значения в речи, в чем их разница и как их можно вот, так сказать, дифференцировать, увидеть разницу между этими 2 глаголами. Ну и выяснилось, что здесь нужно было посмотреть с точки зрения, опять же, субъекта или деятеля, который выполняет это действие. Если глагол «видеть» может быть только либо переходным, либо непереходным. Маша видит там, Васю, предположим, да, и Вася в данном случае объект, на который направлено действие, и Маша хорошо видит. Здесь мы видим, что разные значения. В первом случае это действие, которое направлено на объект, а во втором случае это характеристика вот, свойств Маши, да, вот, умение видеть, слышать и так далее, задействовано одно из органов чувств. А что касается сыпать, здесь, к сожалению, я не могу не сказать, что практически все неправильно пишут и употребляют глагол «сыпать» в форме настоящего времени. Не сыпет, не сыпят, а все-таки сыплют и сыплет, обратите на это внимание. Ну, здесь мы видим другой принцип о том, что там, ну, скажем, Петя сыплет песок, песок сыплется. Ну вот песок сыплется, в данном случае уже это не тот глагол, это уже возвратная форма. Ну, снег сыпал целый день, да, имеется в виду, что вот он падал, это его свойство на данный момент. Вот принцип, по которому нужно было рассмотреть эти 2 глагола, по тому, что тот самый претерпевающий объект мог выступать и в качестве субъекта действия. Вот снег сыпал целый день. Да, кто-то сыпал снег в ведро, например, а снег сыпал целый день. Этого не может быть у глагола «видеть», потому что глагол «видеть» может выступать либо как глагол, направленный на какой-то объект, Маша видит Петю, Петя объект наблюдения Маши, и Маша хорошо видит. Вот в чем была, так сказать, разница, грамматическая разница между глагольными значениями. Ну, соответственно, когда это определено, это можно было дальше и рассматривать глаголы «есть», «читать» и «лить». «Есть», «читать» и «лить», и, соответственно, вот Маша льет слезы, слезы льют. Да, а вот в данном случае это глагол наподобие глагола «сыпать», тогда как «есть» и «читать» – это наподобие глагола «видеть». Маша ест кашу, Маша хорошо ест или много ест. И читать, да, мальчик читает книгу,
мальчик много читает или мальчик любит читать, в данном случае уже как непереходное. Да, сейчас вопрос появился, но он не совсем по заданию. Ну и закончу там со словом «играть». Важно было определить не только грамматическое значение, но и зависимость от лексического значения употребления то в переходном, то не в переходном значении. Потому что играть в какую-то игру, играть в значении вот, исполнять игру, играть там, в салочки, играть в прятки, играть в шахматы и так далее. Этот глагол является непереходным, тогда как играть музыку, исполнять музыкальное произведение – это глагол, который наподобие глагола «сыпать». Там мальчик или там, композитор играет свою музыку, и музыка играет, тут мы слышим, как играет музыка, да, музыка играет. Ну вот, к сожалению, до этого уже участники, до этих тонкостей лексико-грамматических, к сожалению, то ли времени не было, то ли вот дальше мысль не пошла. Если с этим заданием есть какие-то вопросы, то мы готовы ответить. А пока мы, чтобы действительно нам напомнить, что вебинар наш заканчивается в 5, осталось времени не так много. Антон, увы, мы не можем ответить вам на этот вопрос организационный. Мы за содержание отвечаем. Если войдут коллеги в аудиторию и смогут ответить на ваш вопрос, они это сделают. Задание 6, вопрос номер 6 был одинаковым во всех классах. Посвящен он был значению конструкции. Да, вот Мила, Антон, обратите, пожалуйста, внимание на комментарий Милы. Она указывает, что время до 7 вечера у вас есть. И это указано в программе проведения. Вот. Итак, вопрос, спасибо, Мила. Вопрос 6. Вам нужно было поработать со значением конструкции «должен был». Первое, что нужно было сделать, при этом да, Мила, спасибо. Это организатор, да, видим, Антон, обратите внимание. Значит, первое, что немножко меня удивило, видимо, не все школьники, выполнявшие это задание, обратили внимание на то, что буква А и Б, которые дифференцируют группы по значению «должен был», они уже были проставлены в самом задании. Некоторые почему-то решили изобретать велосипед и сами атрибутировать, сами определять, какое предложение из предложенных 6 относится к группе А какое к группе Б. И вот тут уже, конечно, сразу был как бы неверный уход в сторону от правильного направления размышления. Однако большинство все-таки эти жирным отмеченные буквы А и Б увидели и в целом верно распределили, точнее так, верно как бы нащупали направление объяснения, в чем же разница значения этой конструкции в этих группах. Но, увы, опять же, вот такое неумение, на мой взгляд, небрежное отношение к выражению мысли, неточное формулировка приводила к тому, что вот там балл за определение значения не начислялся, потому что ключевым здесь было отметить, что действие совершилось или не совершилось. Ключевым для проверяющих были именно эти слова-маркеры. Некоторые использовали глагол «завершилось», но есть разница абсолютно точная между глаголом «завершиться» и «совершиться», «не завершиться» и «не совершиться». «Совершиться» — это быть, иметь место. Вот. В конструкциях «должен был» в одном случае не было этого действия, то есть оно совершилось, оно состоялось, а в другом оно не совершилось. И апелляции или попытки некоторых опереться на прошедшее и будущее время здесь тоже были несостоятельны и не рассматривались в качестве верного объяснения. Второе,
Вторая часть первого вопроса заключалась в том, а почему предложение 5 может быть отнесено, может двояко интерпретироваться. Ну, в целом, да, мысль, которая из ваших слов складывалась в такое недостаточный контекст, считалась правильной. Второе задание из еще приведенных 7, 8 и 9 предложений нужно было решить, к группе А или группе Б они относятся. В целом, если вы раскусили первое задание с лучшей формулировкой или с менее хорошей формулировкой, то вы с ним справились. А вот пункт 3 и 4, увы, удался очень малому количеству писавших. И опять же, на мой взгляд, потому что такое невнимательное отношение к формулировке задания было допущено. Третье задание звучит так. Приведите конструкцию, не слово, а конструкцию, аналогичную конструкции должен был. Следовательно, требовалось найти именно конструкцию, которая выглядела как был вынужден, а не одно слово. И в четвертом тоже задании, по-моему, только единицы правильно его выполнили. Опять же, формулировка такая. Приведите видовую пару русских модальных глаголов. То есть здесь есть требования. Раз, это модальные глаголы, и вы должны показать свое знание, что значит модальные глаголы. И два, это видовая пара модальных глаголов. Это не просто там быть, и еще, это не модальный глагол, и еще какой-то глагол, а это именно пара модальных глаголов, которые вы увидели, мочь, смочь, и, собственно, приставка «с», которая их и различает. Это что касается задания 6, я немножко начинаю ускоряться, потому что впереди у нас еще два задания. Задание 7. Задание 7 отличалось в 9 классе и в 10-11 классе. Вопрос номер 7. В 9 классе был основан на решении, на размышлениях о функции служебного слова «же» в группах предложений. Значит, вам самим предлагалось, в отличие от задания 6, распределить предложения по группам, но указать принцип. И принцип как раз формулировался как функция служебного слова «же». В рекомендациях, если вы видели, не нужно было проверяющему делать акцент, там, поднимать балл или снимать балл за верную или неверную частеречную характеристику, частеречную принадлежность слова «же». Достаточно было вот оперировать такой обтекаемой формулировкой слова «же», и этого было достаточно. Итак, нужно было распределить по группам и указать этот принцип, функция. Антон продолжает, Мила, писать, может быть, вы возьмете, насколько я понимаю, это вопрос не к нам. Я продолжу. Вторая часть, нужно было посмотреть найти предложение, которое может быть отнесено к обеим группам, и аргументировать ответ. Нужно было как раз порассуждать о том, что слово «же» может в одном случае присоединять предложение, которое содержит дополнительные сведения, и все, что я сейчас произношу, является ключевыми словами для проверяющего. Присоединение, дополнительные сведения. Вот если вы попадали хотя бы в одну из этих формулировок, то, естественно, проверяющий хватался за это, и балл начислялся. Ну или 2 балла, как в данном случае. А второй вариант – это противительная функция слова «же», когда есть противопоставление. Противительное, противопоставление – это слова, которые, собственно, и искались в вашем ответе. Вопрос номер 7 в 10 и 11 классах был связан с тоже группой предложений, в которых встречался союз «потому что». И здесь, опять же, на мой взгляд, может быть, уже это было предпоследнее задание, и внимание, там, не знаю, как-то рассеялось, но
опять же, то, что вкладывали в формулировку задания составители, и то, что отвечали вы, не всегда совпадало. Поясню. Первое задание, с которым нужно было справиться, это распределить предложение по группам. Группа А, группа Б, и при этом неважно, вы сами группу А называли 1, 4, 6, это группа А, или группа Б, неважно. Проверяющий потом переориентировался и, естественно, смотрел. Вы могли написать Б предложение 1, 4, 6, а предложение 2, 3, 5. Это не главное. Здесь главное было объяснить принцип, который помог вам распределить эти предложения по двум группам. Какая смысловая разница заключается, обнаруживается в употреблении союза «потому что» в этих предложениях. Значит, и, опять же, ключевые маркеры, на которые проверяющий обращал внимание, это причина, реальная причина, предложение 1, 4, 6, и предположение, мнение, нереальная причина, и обязательно было, как я надеюсь, вы увидели, указание вводных слов должно быть и видно в качестве помощников этого распределения. Ну, в целом, насколько я помню, с первой частью справлялись все. А вот вторая часть, которая была описана так. Лингвист провел первый эксперимент. Дальше эксперимент описывался. Он поменял местами главную и придаточную часть. Затем он провел второй эксперимент. Эксперимент описывался. Попробовал придаточную часть потерять и превратить сложные предложения в простые. И дальше задание звучало так. Воспроизведите первый эксперимент. И, увы, не все, видимо, поняли, что значит воспроизведите эксперимент. Речь шла о том, да, то есть как бы повторите эксперимент, используя примеры. То есть нужно было взять пример предложения из группы А и пример предложения из группы Б и буквально описать, если мы поменяем придаточную и главную часть, то произойдет вот это. Если мы в придаточную и главную часть поменяем во втором, то произойдет вот это. То есть буквально нужно было восстановить ход размышлений и выводов этого самого экспериментатора, сделав это, подчеркиваю, на конкретных примерах, потому что, как вы видели, балл давался, точнее, в одном случае 0,5, а в другом случае балл за именно приведение примеров. Ну и самое трудное в 7 задании, в 11-10 классах было вот второй эксперимент, когда пытались перестроить сложные в простые. Опять же, большинство из вас не описывало ход эксперимента и выводы экспериментатора, а большинство из вас в принципе рассуждало, можно ли переделать сложное в простое или нельзя переделать сложное в простое. В самом задании было сказано, что попытка предпринята и сделаны определенные наблюдения. Можно и то, но что изменится? И тут, опять же, ссылаюсь я на вашу уже осведомленность, главным нужно было указать причинные предлоги, которые нужно было употреблять из-за в одном случае или по причине в одном случае и судя по во втором случае. Вот так, значит, речитативом мы проскочили 7-е и 8-е задание. Ну, 8-е задание, это вы знаете всегда, что это древнерусский текст, трудный. К 8-му заданию, конечно, нужно специально готовиться. Отмечу, что последняя часть задания «Переведите текст на современный русский язык» поддалось немногим, но надо отметить, что 2 или 3 ответа, перевода, в которых были адекватно содержанию использованы слова скорлупа, желток, белок, в которых текст был разделен на 3 смысловых фрагмента, были, и эти
авторы этих работ получили свои заслуженные баллы или части баллов. Но что касается остального задания, прежде всего второй его части, то оно очень похоже по форме на задание четвертое про корень тло, тлен, тля, нетленный, стелька и так далее. Здесь подвох заключался в том, что прилагательное 1, 2, 3, а это было, если я не ошибаюсь, белый, зеленый и желтый, соответственно, или наоборот, белый, желтый и зеленый. Вот эти пункты надо было заполнять в последнюю очередь. То есть, когда вы определились, что там за волосы были у епископа, когда вы определились, что это такое за злак, что это за зелье, и очевидно, что здесь это зеленый, что там зола. То есть, когда вы поработали со словами после вот этих вот вынесенных прилагательных, вот тогда эти прилагательные очень логично выстраивались. Насколько я поняла, не хватило либо времени, либо ловкости у большинства из вас указать верно именно эти прилагательные. Было удивительно, что дальше, например, шли, действительно правильные, пускай не все, но правильные указания ответов. А вот эти вот прилагательные, от которых все плясало, было указано неверно. А что касается первых заданий, они отличались от класса в класс, где-то посложнее, где-то попроще. Тут тоже, увы, не могу сказать, что это было удачно. К сожалению, не вижу необходимости сейчас пересказывать вот эти тонкости словообразовательных цепочек или характеристику падежа слова «я» и «тю». Все это дано в ответах, и думаю, что мои здесь слова будут излишни. Мы можем лишь в завершении попросить, призвать вас, если у вас есть вопросы на два принципа, можете вернуться к заданию 2. Там указывается опять словообразование? 2 принципа, да. на сколько групп, потому что в задании не указывается это. 2 принципа, и по этим 2 принципам распределялись 5 групп. Первый принцип – это принцип способ словообразования, второй принцип – это значение суффикса «ец», где суффикс «ец» мог обозначать либо лицо по действию, либо лицо по принадлежности к территории, либо уменьшительно-ласкательный суффикс. В общем-то, в ответах, если я не ошибаюсь, в ответах вам как раз все эти 5 групп, все слова на 5 групп соединялись, объединялись, группировались, и были слова, которые остались вне группы. Антон, дайте, пожалуйста, знать, понятно ли вам, или вы еще что-то хотели бы уточнить. Может быть, я думаю, что в интернете, в доступе вы за ближайшие какие-то минуты с умением нынешних молодых людей находить материалы, вы легко найдете ответы регионального этапа Всероссийской олимпиады школьников по русскому языку 2021 и номер класса. И этот файл вы без труда найдете. Если ты указал 2 принципа, но количество групп отличается, то тогда какое число баллов ставится в итоге? Дело в том, что необходимо было правильно указать эти 2 принципа, потому что если эти 2 принципа правильно выявлены, то тогда и количество групп будет тоже соответствовать правильному ответу. А если выявлены другие принципы, названы другие принципы, или другие принципы использовались для группировки слов, то тогда, конечно, это была совсем другая группировка, она не была логичной, и, соответственно, все эти слова, которые предлагались, они не могли таким образом расположиться на по этим 5 группам. Антон, будем ждать от вас реакции, и, вероятно, нам уже нужно с вами прощаться. Мы благодарим вас за то, что вы
вообще интересуетесь русским языком, что выполняете олимпиадные задания, я думаю, если немного, то хотя бы что-то интересное о русском языке, интересное о самих себе, как носителях русского языка, узнали. Любой результат, который вас огорчил или обрадовал, или совсем никак не тронул, это результат ваших усилий, вашей 4-часовой работы, вашей подготовки, не знаю, в течение всей вашей школьной жизни. Поэтому призываем не расстраиваться, если вдруг вы ученики 9-10 классов, и если у вас живет любовь к русскому языку, пестуйте ее, и надеемся, что в следующем году вы тоже будете участвовать. Да, ваш интерес не угаснет, а наоборот подстегнет больше знать о русском языке и задумываться об особенностях русского языка. Если у вас есть еще какие-то комментарии, мы их ждем. Если нет, то тогда мы прощаемся с вами. Желаем вам здоровья, успехов всяческих. Всего доброго. До свидания. Еще вопрос. Да, еще вопрос? Да, Антон. Да, пожалуйста. Второе задание. Указано, что остается 4 слова, а в итоге в ответах 2. Так, скажите, пожалуйста, вы какой класс? Потому что я боюсь, что могли скопировать задание по одному классу, потому что это задание отличалось лишь набором слов. Для 9 и 10 класса было меньшее количество слов, и, соответственно, вне групп в одном случае оставались 4 слова, в 11 классе, извините, а в 9 и 10 по 2 слова. Поэтому это могла быть описка в задании самом. Антон, нужно указать, вы за какой класс писали Олимпиаду, чтобы мы смогли ответить на этот вопрос. Да, и 10-й, сказать. 10-й. 10-й. Угу. Да, в 10 классе было меньшее количество слов, 10-й. которое остается вне пределов. Ну, думаю, что это просто скопирован. Это 10 класс? Да, это 10 класс. Тогда 4, и в ответах должно быть 4. Это в 9 классе 2. В 10 классе, да, Антон, вне групп остались сослуживец, рубец, резец и глянец. Угу. Поэтому и в ответах вы должны были увидеть как раз 4 слова. Да, Антон, да, мы видим, да, у нас просто с задержкой немножко общение, поэтому мы увидели, что 10-й. Будут ли еще вопросы? Антон Викторович, ждем, видимо, ваши. Вы все поняли, да. Да, пожалуйста, если есть еще вопросы, то мы готовы подождать. Если нет, то надеемся, что вы найдете ответы, материалы и точно снимете все возникшие сомнения и будете участвовать в следующем году в Олимпиаде. Ну, вероятно, вопросов нет. Тогда точно будем нажимать красную кнопку И прощаться. Да, с названием «Завершить трансляцию». Всего доброго. До свидания. Всего доброго.